Сегодня видео снял о том, как на Mercedes Vito стучала задняя подвеска, то есть амортизатор. Так, что я сделал? Получается, вот втулка родная, которая была здесь, в сайлентблоке нижнем. Амортизатор еще живой, но продаются только полностью комплектные. Резинок нет в продаже. Вот эта втулка. Вот она с таким вот люфтом гремела. Так, что я сделал? Я вытащил сюда, выбил вот такую втулочку. С BMW у меня там какая-то железячка валялась. Вытащил. Она немножко короче была. Я взял шайбу на 14 и нагрел ее, втопил тоже сюда, чтобы она не выпадала. Вот. Потом я ее помазал маслом, чтобы вороненка получилась. Так. Ну, альтернатива еще есть. Если резинку разбивает, а остается целая втулка, то можно с 3110 Волги вот такой вот сайлентблок переднего рычага. 30 рублей стоит, как бы его сюда загнать. Втулка тут плотненько будет заходить, вот так вот, если что. Вот. Ну, его придется потом, наверное, обрезать, потому что он по высоте довольно-таки повыше. Все, сейчас соберу, проверим.